Ми повернулися до нашої студії, і я хочу вам представити наших гостей сьогодні. У нас програмні директори зеленого театру Сергій Ровінський та Євгенія Львова. Я вас вітаю в нашій студії. Дякую. Я пам'ятаю, як волонтери з хабу ще минулого року почали наводити лад у зеленому театрі. Там з'явилися лавочки, вони трошки прибрали. І хочу почути від вас, як виникла і розвивалася ідея перетворення руїн зеленого театру на тематичний парк. Ну да, В прошлом році ми вирішили спробувати, як вот можна на цій площадке проводити в тих условиях, в яких вона була на той момент. в помощь волонтеров ипа об Одесса до да, действительно убрали эту площадку и посмотрели что очень большой интересно вызвавала одессе то действительно и на какие-то вечера музыки одесских групп приходило достаточно большое количество человек это было 500 600 человек а в прошлом году также приезжал писатель дмитрий быков на которого тоже пришло около тысячи человек в это было просто такое для нас Вдихновляюще забуття, і ми вирішили, почому би не продовжувати відновлювати і облагоражувати місто, тому що дійсно знаковое, і хотілося б, щоб там була життя? Ось зараз все частіше відкриваються нові проекти, коворкінги, тематичні якісь заходи, простори. Як ви серед всього цього плануєте виділятись? Яка унікальність саме у цьому місці? У места уникальность уже в том, что оно само по себе уникальное место. Другие коворкинги или пространства, о которых вы говорите, да, их строят с нуля. Допустим, в новых зданиях здесь пространство, которому к открытию нашего сезона исполняется 80 лет. Пространство с большой историей, пространство, о котором знают люди, пространство, которое ждали люди. Поэтому у нас здесь задача в чем-то она более ответственная, в чем-то она вообще может быть легче, потому что мы не должны людям объяснять, что смотрите, вот мы делаем что-то новое. Это то пространство, которое люди ждали, и люди сейчас, вы сами видите, как реагируют в городе да, на то, что кто-то этим пространством занялся наконец-то и что здесь будет. Э Нічто зовсім іноді, чим було останні 20 років. Так, у вас велика відповідальність, тому що це місце пам'ятають багато людей, пов'язані з ними якісь дуже, можливо, сентиментальні чи якісь дуже важливі для стосунків якихось, можливо, у когось там був перший поцілунок чи, чи щось таке. І як ви плануєте зберегти пам'ять і водночас нести щось сучасне? Как вы будете поединоваться? Смотрите, мы в любом случае, когда мы говорим о том, что будет в этом пространстве. Мы говорим, что это пространство будет э, осовремененным э, зеленым театром, но с теми смыслами, в которые туда вкладывались изначально, да. Это все равно будет, э, ну это и было театральное парковое пространство, в чем то да, оно, может быть, не так называлось, но это все равно был театр в парке. Э, мы говорим о том, что это все равно остается общественное пространство. Правда, критерии хорошего общественного пространства, наверное, за эти 80 лет немножко изменились, да, и мы теперь соответствуем им. Э, при этом мы сейчас э, Перед тем, как сезон открыть, мы занизили тебя этим вопросом поиска всей подробной информации о том, что здесь было, да, всех артистов, которые там выступали. И многие люди впоследствии по нашей просьбе, вначале просто по своей инициативе, приносили нам старые фиши, присылали нам какие-то письма, фотографии да, с себя многолетней давности на фоне пространства на фоне каких-то там концертов проходящих то есть наша наша задача действительно сохранить тот дух причем где-то мы это делаем даже технически там допустим все знают но ну, я надеюсь что все знают да наши прекрасные ворота с дельфинами и mm -hmm. и волной около этих ворот уже давно нет калитки. Сейчас uh, мы в процессе облагораживания пространства калитку туда вернули. Опять же, ту, которая была ну, почти такой, как была там много лет назад. Да, То есть, какие-то вот такие uh, моменты, детали, которые мы можем своими силами вернуть, мы их тоже возвращаем в соответствии с тем духом, который много лет там царит. До речи про фотографии. у вас, Вы сбираете эти фотографии доси, так? Как конкурс, или просто для расширения какого-то Так, Расскажите про це. Может, люди сейчас почувствуют, найдут что-то у себя и могут вам куда-то это принести. Ну, мы, собственно говоря, инициировали где-то неделю назад проект, где люди могут нам на почту присылать или приносить в МКХ «Одесса» Свои фотографии, а может быть, старая афиша, а может быть, у них даже сохранились какие-то газеты, где есть какие-то упоминания про зеленый театр, и мы хотим потом из этого сделать такую целую выставку и показать, что же было раньше. Потому что а, в ходе того, как мы начали заниматься. <към> зерным театром было столько невероятных историй интересных как, что нам рассказывали люди как это проходило как перелазить через забор который был обмазан э, разными веществами чтобы люди этого не делали на концерты вот. и это действительно нам, нам интересно скильки уже зебралы фотографии. Ну, мы ходили даже в библиотеки, мы ходили в архивы, поэтому количество точно не могу сказать, но действительно много есть. Ну, уже выстачай на выставку, что можно еще доносить? Ну, и можно доносить? еще доносить, да. доносить. А, скажите, куда и скажите, на какую адресу, может Ну, можно приносить физически на греческую 1 хаб гости на первый этаж, или можно mm -hmm. присылать на почту нашу. Так, дякую. Скажите, ось як кожен з вас долучився до цього проекту? Я знаю, що у вас три програмні директори. Як ви розподіляєте обов'язки и чего взагалі зайнялися цим питанням? Ну, э, так как Зеленый театр достаточно большая площадка, и мы планируем туда привозить события, которые будут собирать достаточно большое количество людей. И это, скажем так, непростая работа, она непростая в согласовании разных артистов, выступающих групп и так далее. Поэтому, собственно говоря, один человек с этим точно не справится и вышло так, что нас стало трое. Вот. Каждый занимается каким-то своим видом любимым деятельности. Кто-то занимается литературой, кто-то занимается больше концертами, фестивалями. Собственно говоря, уже потихоньку мы начинаем оглашать нашу программу на все лето, поэтому в скором времени можно будет ее увидеть. И... И приходите да. Все ж таки, кожа особисто. Ось Чего вы занялись этим? За какую э, частину работы сейчас отвечаете? Ну, я приходила в прошлом году, как уже рассказывала, на э, чтение стихов Дмитрия Быковой, и настолько меня вдохновила эта атмосфера, когда просто люди пришли, сидели на палетах. Ну, кто-то сидел просто на асфальте. И это было такое грандиозное, на мой взгляд, зрелище. И мне очень захотелось поучаствовать в таком. И, собственно говоря, моя доля в этой работе нового обновленного звездного театра она тоже связана с литературой. И в этом году мы будем а, с 3 июня запускать проект, который называется «Меридиан Одесса. Мастерский лид в театре». Это наш совместный проект с Черновицким фестивалем «Меридиан». А, Черновиц. И в рамках этого проекта мы приглашаем самых знаковых, самых влиятельных и самых интересных украинских писателей. Они будут приезжать к нам в течение всего лета и давать не только свои литературные чтения, а еще выступать со своими коллективами. Также они будут делать постановки, спектакль на сцене Зеленого театра. Поэтому вот с 3 июня у нас первый наш гость остался Лесь и дальше к нам будут приезжать такие имена, как Сергей Жадан, Юрий Андрухович, Ирена Карпа, Оксана Забушка и многие вот такие вот деятели. Это очень интересно. Сергей, а какая ваша парафия в этом великом действии? Смотрите, на самом деле, вот мы сейчас делаем большой акцент на именно культ массового программу. Кроме этого, потому что все равно Зеленый Театр останется пространством парковым, и мы хотим сделать его таким, чтобы люди приходили туда с удовольствием прямо с утра, прямо с семьями, да, и находили там для себя чем заняться, чем качественно и полезно заняться. Поэтому параллельно с насыщением программы мы занимаемся да, именно с, с, с самой территории, да, что тоже в чем-то входит в мою парафию, так скажем. Кроме того, если говорить именно о программной части, вот Евгения сказала по поводу литературного проекта, у нас предусмотрен большой лекционный проект, который тоже будет длиной в сезон, где будет тоже ряд громких имен, которые, наверное, не грех озвучит, так скажем, да. И будет большая программа концертная. Все-таки Зеленый театр площадка многим известна в первую очередь, как концертная. Поэтому мы наполним свой сезон также музыкой. Но, опять же, программа настолько многогранна, что мне кажется, что три программных директора, которые вы спросили, это скорее удивительно, как мало, чем mm -hmm. удивительно, как много. Да? То есть, что может появиться? <свят> <так? свят> ну, люди, которые будут нам помогать со всем этим разбираться, конечно, появятся. Все эти люди, вот вы спросили, что побудило прийти, так. мне кажется, побудило всех одно и то же, просто большой интерес к этому месту и возможность в таком культовом месте да, сделать что-то очень качественное. Есть много людей, которые к нам приходят с желанием что-то делать в силу их каких-то талантов, их взглядов на этот процесс, они занимаются самыми разными вещами, да? Кто-то прямо с утра до вечера живёт проектом, кто-то там чем-то узколокально помогает. Но в это гитай да, людей, которые хотят делать что-то с нами, мы их по-прежнему ждём и надеемся, что их будет всё больше и больше. Ось, до зрече, які зараз є сфери, в яких немає, можливо, спеціаліста ще, чи волонтери якісь вам потрібні? Ось згадайте, хто вам найбільше зараз потрібно, може нас хтось и придет у вас. Ну у нас сейчас, нам действительно, после того, как мы огласили о старте проекта, нам действительно начали писать люди очень много людей пишет и предлагает свою помощь. Единственное, что пока мы хотим это сделать, как-то организовать в какой-то определенный день, потому что пока там работает техника, мы не хотели туда наведить большое количество людей, потому что это безопасно. Много пишут людей, которые хотят принести свои цветы, просто приди mm -hmm. посадить и облагородить зеленый театр и озеленить его. Вот, поэтому, если у вас есть такое желание, можете писать нам на нашу почту електронну, і ми вам з радістю відповідемо. До речі, в якому стані зараз Зелений театр? Що вже зроблено і як на сьогодні роботи, на якому етапі? Знаєте, а зараз у нас іде, скажем, фінальна частина процесу покриття центрального кола. некогда асфальтного центрального круга деревянной доской. Да? То есть mm -hmm. это будет основная, так скажем, зрительная зона. Амфитеатром вся эта территория останется, но амфитеатр он скорее будет такой зеленый, сидеть по кругу люди уже не смогут, но они уже давно не могут. Да? И мы хотим это так и оставить, потому что летом это все очень красиво смотрится, эти деревья по кругу, такой большой зеленый занавес вокруг всего происходящего внутри. Вот посадочные места будут в центре. И в центре мы зашиваем палубной доской все это пространство с тем, чтобы после этого там можно было удобно и сидеть и воспринимать все происходящее, просто отдыхать, загорать и так далее. Да? Там блин, станет сверху парковая мебель, но само по себе пространство зашитое в дерево смотрится довольно красиво. Вот параллельно у нас, ну в любом случае мы еще про это не говорили, да, про то, что э, большая часть смысл зеленого театра посвящена теме экологии, уже раз он зеленый сам по себе, так. да, это было бы глупо обойти эту тему, и раз он в парке, а, поэтому у нас будет а, целый сектора нашего пространства отданы Под всевозможные грядки, под так называемый французский общественный огород и так далее. Да? Я навіть что с цієї субботы уже зазывают на якийсь субботник саме по цим грядкам, які будуть по колу, можете теж запитати з якої години це да, буде? Это, это, это даже не первый раз Мы в прошлую субботу делали нечто схожее, то есть э, в начале, вот в прошлом году, да, это были общие, как бы, такие э, субботники по уборке, по, при, по приведению в порядок территорий. Сейчас мы понимаем, что э, уборочный процесс, в общем, каким-то образом прошел, и сейчас он перетек в процесс более, так скажем, восстановительный, да, вот там уже э, люди которые уклад... ставят сцену, значит, будет большая красивая сцена, да, будет вот эта самая полубная доска, о которой я говорил, это уже э, парафия людей-специалистов. Но э, вот те люди, которые говорили говорит Евгений, которые хотят высадить э, свои какие-то цветы, растения, люди, которые неравнодушны к нашему будущему огороду, таких уже заранее появляется много, они нам пишут, вот всех этих людей мы ждем в субботу, да, они могут прийти, они могут прийти не, не только в субботу, суббота это просто, mm -hmm. ну, слово субботник, да, оно, в общем-то, что-то такое, что такое чем-то говорит, поэтому люди как-то считают, что вот на субботник это значит вот такое что-то отдать дань чему-то но если люди захотят прийти и сделать что-то или посадить что-то у нас во вторник в общем то никто не будет расстроен у нас есть опять же все по тому же электронному адресу который наверное нужно показать в конце эфира если можно мы ждем предложения в том числе по экологической теме у нас есть определенные люди которые занимаются Вопросами экологии, вот откроем программных директоров, у нас есть еще э, экологический, один, да, да, один, это, там, экологический отдел. Да, эти люди они потом знают, что они там хотят в итоге получить. То есть это будет замкнутые экосистемы, это будет э, так называемый зеленый контейнер, где будет э, проходить некие образовательные мероприятия для детей, в том числе. То есть грядками мы не ограничимся, да, там будет э, прям действительно целый работающий зеленый сектор. Вот. И здесь там це... помощники нужны, волонтеры нужны, люди, которым это интересно, даже не в качестве помощников, а в, в, качестве зрителей всего это нам тоже нужны. То есть это одна из э, зон. Их э, будет пять. Расскажите еще про другие зоны, которые вы планируете в Зеленом театре. Ну, естественно, есть экологическая зона, которая будет, не знаю, она, наверное, такая но весь зеленый театр будет распространяться, она будет как-то локально собрана в том зеленом контейнере, о котором мы говорили. Есть зона большой сцены, это ну, зона, где будут проходить большие массовые мероприятия. Также мы подумали о том, чтобы сделать какую-то камерную небольшую маленькую сцену, которая могла поместить в себя 50 человек и делать какую-то небольшую лекцию или мастер-классы читать. Есть зона так называемого «бюфета» театрального, где мы будем угощать людей разными напитками, мороженым, какими-то легкими салатами и сэндвичами. Вот. Каждая из этих зон есть куда улучшаться уж точно. Да? То есть если можно сказать, что прошлый сезон был таким пилотным, но этот, в общем, ну, все равно некоторым образом такой пристрелочный. Поэтому по э, ходу этого сезона мы поймем наверняка, что в каждой из зон есть что улучшать, что по программе еще есть куда стремиться, конечно, потому что будет малая лекционная зона, будет э, большая зона, будет <coughs> собственно, зеленые зоны, с газоном, с тенью, где не грех провести что-то интересное. Да? То есть при желании, при наличии людей, которые готовы привносить какие-то идеи, место найдем прям всем всегда уж точно. Скажите, вы ви уже вызначились, какая будет программа открытия и когда воно будет? Ну, как такового открытия, как все привыкли говорить, у нас не будет. Мы будем плавно входить в этот сезон. Вот, начнется все с мая, вот 7 мая пройдет там фестиваль. После этого у нас будет весь май, мы будем там доделывать недоделанные работы, и с июня начнется именно вот эта, вот та, та, программа, о которой мы говорили, Зеленого театра, которая будет в протяженностью до наступления холодов. То а этот фестиваль, который відбудеться 7 числа, какая программа? Чи уже відомо, кто будет? И чи вы можете раскрыть имена людей, которые все-таки... Ну, это известный в Одессе фестиваль. Фестиваль называется «Гешефт», который проходит а, то в то все Да. Начинается. Все начнется с Гешевта. У нас это будет для нас такой чем-то тестовый тестовое мероприятие, которое мы будем строить, как люди ходят на эту площадку, насколько она им комфортна и так далее. А, что, планируются какие-нибудь музыкальные коллективы, в этот день что-то такое ну, интересное? А, а, да гешефт конечно же, планируют у них каждый раз есть какие-то свои музыкальные предпочтения, которые они будут покажут в своей программе. У нас же тоже есть свои музыкальные предпочтения, которые у нас уже есть, и мы скоро будем заявлять о том, что в Зеленом театре будут играть несколько известных групп. Вот, например, 10 числа, 10 июня будет группа Пурпур. -пур». Это участники mm -hmm. финала Евровидения, вот, и они у нас будут с таким летним концертом. Це дуже цікаво. Так. А скажіть ще, будь ласка, ось ви позиціонуєте себе все ж таки як театральний, театральний простір, театральний фестиваль чи прем'єри яких, якихось постановок театральних? Як, коли, коли що буде відбуватись? Ну, да, ми дійсно позиціонуємося як Зелений театр, але це не просто так. все пока на стадии такого планирования, пока не можем говорить точно определенные даты. Естественно, хотелось бы привнести больше театра, но в силу того, что у нас площадка только начинает строиться, ну, я имею в виду, начинает восстанавливаться, а театральным каким-то трупом нужно хотя бы посмотреть, пристреляться к ней, то это будет уже у нас планироваться на конец сезона. Ось скажіть, була така проблема минулого року, ну я читала про неї принаймні, що все ж таки територія була в приватних руках. І волонтери хабу не могли повністю перебудувати чи щось змінити на цій території, як зараз, на сьогодні ситуація? Ситуація така ж. Тобто, це, дійсно, територія давно вже знаходиться в частних руках, в різних частних руках, да? і волонтери хаба дійсно те, що роблять там волонтери. Это нельзя назвать реконструкцией, да? то есть там нет никакого процесса капитального строительства, это облагораживание территории. Но в итоге, если говорить о зеленом театре с той точки зрения, на которую на него смотрели изначально, да, о том пространстве, которое было действительно амфитеатром, там, в общем-то, капитальное строительство особо никакое и неуместно. Поэтому в наших силах сейчас делать то, чтобы это пространство с этими смыслами было максимально комфортно, максимально инфраструктурировано и максимально безопасно. То есть, возвращаясь там к некоторым проблемам прошлого и более предыдущих годов, да, можно сказать, что где-то что-то там в общем, не соответствовало идеалам безопасности, так скажем, или да, идеалам, не знаю, эстетики и красоты. Тобто, ми розуміємо, що відкриття сезону масовим мероприятиям нічого такого не буде. Uh, все комунікації необхідні для нормального функціонування, все туди буде заведено, все буде правильно. Uh, яка ваша ідеальна картинка того, як буде все це виглядати? Ось, наприклад, звичайний день ваш фантазійний uh, з майбутнього зеленого театру? Ну, прежде всего хотела, чтобы он наконец стал зеленым, сейчас распустится вся зелень, mm -hmm. и это действительно красиво. Хотелось бы, чтобы туда ходило много молодежи, потому что ну, это поколение вообще его не знает. Ты вообще даже не знаешь, что такая есть локация прямо в центре города, в парке Шевченко, и мне кажется, для них это будет хорошее место и для того, чтобы посещать его. Хотелось бы, чтобы, ну, так как мы говорили, что это театрально-парковое пространство. Хотелось бы, чтобы было много людей, приходящих с детьми. То есть мы максимально к этому стремимся и действительно хотим создать вот такой инфраструктурированный парк, чтобы всем людям было бы там комфортно, чтобы можно было там же попить, там полежать на газоне, а вечером можно было прийти на какую-то бесплатную лекцию и послушать и зарядиться чем-то новым и для себя полезно провести время. Спасибо. Есть что добавить, что из совпадающих картинок? Нет, она, она, она в любом случае совпадает, да? mm -hmm. то есть, есть какие-то, ну не то чтобы секреты, но э, некая информация, которую мы еще не опубликовали там с датами, со временем мы себе просто э, предполагаем, что в любом случае каждое наше утро будет э, с каким-то явно спортивным акцентом, mm -hmm. да, потому что пространство прям прекрасно для физкультуры, для занятий спортом, для йоги и в общем сложно нам будет, видимо, от этого удержаться, да? И то есть мы будем прям с раннего утра и ну не знаю до полуночи наверное сейчас так кажется да функционировать понятно что за это время пространство насытится разными людьми с разными интересами разными смыслами Поэтому наша задача, чтобы все работало параллельно, да, чтобы с утра э, пространство наиболее подходящее для спорта, потому что еще не вышло солнце, потому что еще роса и все так свежо и приятно, да, и это, значит, это время нас занимаются спортсмены. Потом, когда начинает быть э, чуть, чуть теплее, чуть даже жарче, люди могут приходить загорать. Для этого наш зеленый газон и создан, и для этого наш деревянный круг подходит тоже прекрасно, да, и так далее. То есть мы понимаем, э, как строится обычный летний день в городе, когда у нас э, жарко, когда каким-то людям что-то интересно. Мы понимаем, что большое количество туристов будет в городе, в парке Шевченко, уж точно. Надіємося, що ми і їм будемо інтересні як нова штаб, десь кадеса примічательності, так можна сказати. Дуже вам дякую, що завітали до нас сьогодні. Дякую за ініціативу. Таку. Я гадаю, що зараз це для більшості одеситів це щось неймовірне, що це знову буде у Одеситів, таке, така локація, така місцевість, таке місце, яке пов'язано з найприємнішими емоціями. Я нагадаю, у нас в гостях були програмні директори оновленого зеленого театру. Євгенія Львова та Сергій Ровінський. А ми прощаємося з вами. Будемо слідкувати за новинами Зеленого театру.